строительства своего нового дома. И у нас возникла необходимость найти компанию, которая бы смогла выполнить все внутренние отделочные работы в нем. Такая компания была найдена, называется «На честный ремонт». Мне понравилось то, что специалисты взялись за выполнение любых поставленных перед ними задач. В частности, они установили у нас пластиковые окна, поклали плитку на стены, выполнили из нее же откосы, смонтировали теплые полы и отопление. Были выполнены элементы декора в необходимых для нас местах. Но самое главное, был установлен натяжной потолок большого размера. Не каждая фирма боролась за такой объем. При этом бесплатно были установлены потолочные светильники, смонтирован ректифицированный керамогранит на полу. Мне понравились качество выполненных работ и сроки их выполнения. А самым приятным бонусом была достаточно приемлемая цена всего этого. Поэтому всем рекомендую компанию «Честный ремонт» и буду в дальнейшем обращаться в случае необходимости к специалистам этой фирмы.